ще маю таке питання. Мені сказали, що ви вчилися з Віктором Януковичем, так? Десь в університеті, коли він захищав диплом. От розкажіть про це. Я депутат з Совєтської вулиці, так? Да? Віктор Федорович в багато речі доучився, дай Боже. Ну, тоді було популярно... Он был замгубернатором Донецкой области, uh -huh. Угу. вернее, председателя областной администрации. Не память 1998-й, наверное, mm -hmm. год, последние годы. Тогда в университете экономики учился в аспирантуре и Владимир Васильевич Рыбак, и Янукович, то, и, то, и, то, и, и, и ваш покорный, да, то, то, то есть учеба быть такая все. заочная. Все хотели быть кандидатами экономических наук. Впоследствии они стали, и, и, будучи заочным механиком или кем-то автодорожником, а тот педагогом, тот имеет кафедру... На сегодняшний день, кажется, в Академии управления Донецка рыбак, педагог и мэр, вице а Янукович профессором даже стал. Впрочем, после защиты, когда об этом объявили, как он труженик научный, спросили, как называлась работа, он попросил, переадресовал этот вопрос своему референту. Ну, мало багато. Ну, ви пам'ятаєте його в цей час? Він приходив. Чи він а не де приходив? Я його бачив? пам'ятаю? Пам'ятаю, Віктора Чемодан називали. Якось, так Чого його. Чемодан? Ну, навіть чемодан з Донбасу возив до Києва. Так. Да. І так і називали прямо Віктор Чемодан? Ну, в определенних кругах. Угу. Ну, а В других кругах хам, так. Да? А в третьих еще как-то. У мене тові є історія. Але я... ви його ну... бачили цей час, поки навчалися? Він приходив як студент? Чи як? Вы многие, многие правильно. преподаватели и научные руководители и меня не помнили. Вы же знаете, как это все делалось? Не знаю, я никогда не была заступником губернатора Донецкой области и не намагалась отримати высшую освіту другу. Тому я не знаю, как это делается. Научную, Когда я училась, степень, я ходил... научную степень, научную степень. Да. вы, вы ее? Нет. Вы не получили? У меня не было базового экономического образования. И Рекомендовали чемодана? защищать ученых... Ну, защита э, кандидатского минимума определенная работы и пожалуйста едьте защищать в Киев. Я понимал, что в Киеве это немного дороже будет стоить, а потом, хотя тема была интересная, свободная экономическая зона и зона приоритетного развития э, для нас, э, где в Донбассе э, депрессия. Э, присутствуют в городах и в промышленности, это было актуально и понимаемо. Потом появились свободная экономическая зона Тиксильщик, угу. Волновахи кажется, я уж не помню, но это было интересно. То вы Януковича там не видели? Зарабатывали сами, поехали на Кипр, на Мальту дальше. То есть <laughs> все это было отработано, ну, удосконалено. Не бачила вы Януковича, вы просто знали, что вы учитесь разом? И да, да. И рыбака тоже? Ну, с рыбаком общался, я работал в городе Донецке. Угу. А когда учились ну, они? Не. Мы не рассуждали на темы научных изысканий, и потом мне непонятные были их воззрения некоторые и тенденции развития зону, да, я, уверена, в вопросах экономического развития, тем более Донбасского региона, но, наверное, сложновато было. Разные языки, понимаете ли, знаете. Разные языки, то есть про свободные экономические зоны вы тоже не Бог миловал или, или наоборот? Послушайте, э, ну, зоны, да, но ну, им это ближе. Ну, да, все Впрочем, просим, сейчас у нас мир, я выступал, э, ну, мы же знаем, все равно, э, что бы ни было, дети должны отдыхать, пришло лето, да, вот у нас там волейбольные турниры, пляжные, мы играем в футбол, ну, так должно быть. Мы не должны, мы не должны поломать психику детей, прежде всего. Э, а это уже сказывается. Потому что переселенцы, беженцы – это сегодняшний день. И когда некоторые чиновники говорят, Евгений Викторович, надо детей отправить в лагерь труда и отдыха. Ну такая есть фраза, да, моя она или не знаю. Хорошее место лагерем назвать нельзя. не могли, там. Да. А скажите, мне еще казалось, что вы якось на полюванні чи на рыболов не да. перетинались? Я, я присутствовал на охоте в Урзуфе, Донецкая область, тогда еще были живы представители Красной книги, Дрофы. они присутствовали в тех местах, охотились на зайчика, видели этих птахов. В то время это было во время когда Поживанов был городским головой Мариуполя, а когда еще Янукович был замгубернатора. Причем тоже такая 90, интересная... Впервые в Украине замгубернатор, кажется, был по транспорту. Ну вот везде есть там проравненные по сельскому хозяйству, если аграрный район, там, по промышленности. По а транспорту. тут, оказывается, транспорт у нас шагал... Yeah. Як Віктор Федорович на полюванні? Тому що я була в його мисливському клубі сухолуччя, дуже багато вже після нього дізналися. А ви були от учасником цього. Ви мисливець, так? Да. я. І По ви... фамілії рибак, охотник, люблю, голубей. А дров? Жену... Дрофу в природі бачив я. Слава Богу, що охотники були настільки гуманні чи кріпкі на глаз. что дров остались живы, и слава Богу. Но, а, а на кого а, поливали а, тогда? Если там так, дров... Некоторые, я в том числе, при таких охотах, знаете ли, надо прятаться за деревцо, или за метровочки такие, пни приготовленные, то могут, как куш... Кушнарева, нечаянно и стрельнуть. А почему тогда ходить на такие поливания, если это А вдруг случайно попал? Случайно попал, То есть Виктор Федорович стрелял? Там. Ну, наверняка да. Зачем брать оружие? В руках? Дров стрелять? Ну, не, не, нет, я не Никто. Дров, и все остались живы. Впрочем, такие стрелки, ну. ну это, это, другие условия. Тогда он был молод еще. У него не было сухо лучше на сто. Я ну, не знаю, был... в теннис всегда играл, да?